Здрасте, братва. Очередное бредовидео, очередная бредопоездка. Но мне делать-то нехера. Буду снимать и выкладывать, чтобы подбешивать народ. Так, что-то вылупилось, блядь. Камера не видела, сука, никогда. Ну что, навигатор. И чем погода, кстати, вот шикарная. Самый выезд, прям Дубак, Колотун. Там полный финиш говнеца. Ну, а что делать? Дома, если крышу рвет, надо ехать. Ну, короче, едем. Едем. Красота, например, осень. Тема. Ну что, ребят, я как мегамозг заехал в дичь, хотел другое место найти, но тут, суки, повыжгли все, блядь, колхозники. Мне здесь не нравится, короче. Все скользко, дождливо, мерзко, забуксовать неохота. Еще поеду, короче, на старое место свое прорвусь, попробую. Вот такая вот хуйня. Все посожгли, собаки бешеные. А дождь заебал. Сейчас у меня все дровишки-то будут мокрые. Я, наверное, охренею разжигать что-либо. У меня, конечно, есть баннер тентоподобный, но он завален таким количеством хлама, что его только доставать охренеешь. Ладно, едем на место. Главное не встрять. О, вот я адски преломился в свое место. Погода мега трэш. Я, конечно, псих больной. Ну да, фу, блять. Всякого рода испытания тоже интересно. Мне интересно. Поместить грязь сейчас пиздец меня юзало. Просто по-страшному. Транспортер ни разу не внедорожник. Но за счет больших арок он может, в принципе, неплохо ездить при соответствующих колесах. Но мои колеса беспонтовые, обычные. Ну, травка вот выручила. И ливанул пиздец. Не знаю, что делать. Сидеть в машине, что ли? Тупить пока. Ладно, пока тупим. Может подзакончиться. В общем, одна из мегамиссий сегодняшних, помимо сама атмосфера осенней природы, дождь, как средство усложнения, или как это назвать. В общем, завтра солнце обещает, херня это все. Единственное, что дрова мокрые, но я не турист-выживальщик, я чувак с горелкой, с газовой, который может распидорасить любое дерево. Так, наша задача сейчас выбраться из машины и что-то начать делать. Но дождь не собирается кончаться еще ближайшие часа полтора по прогнозу. С ума сойдешь тут сидеть просто так. Звук в боксе будет, конечно, не такой. Но без бокса я не могу выходить в дождь. Пойду вернусь, посмотрю, что можно предпринять. Это самая, наверное, отмороженная дичь из природного контента, который можно найти на ютубе. О, класс. Ну вот так вот мы выглядим, заехав сюда. Днище кругом, пиздец. Изумительно. Просто изумительно. Цепей у меня нет, если что. Если что, я попадаю. Но самый прикол это... Это вот это. Строительное дерьмецо. Что может быть прекрасней? Ну, вот крыша зато какая-никакая. Блять, а вообще не жарко. Блин. И чтобы распидорить костер, мне нужен тент. А тент лежит под всем дерьмом. Да.
Да. Короче, производим трэш-натяжку тента из баннера. Блять, постоянное ощущение, что кто-то где-то трется. Пиздец, в такую погоду. Осталось один кончик подвязать. И тент будет. Будет тент. Вымок уже в хлам. Ну ничего, обсохнем. Без тента нам не видать ни костра, ничего. Я чувствую. И это уже не природа, а полный пипец. Короче, вот так вот. Тент готов, все ништяк. Надо пойти собрать дровенций. Блять, а вот это я зря. У меня подушечка. Короче, искренне надеюсь, что превозмогание закончено. Ибо я вот так вот дико взмок. И что сейчас горелкой мне удастся распидорить эти в хлам промокшие дрова. Делался. Газ такой говнище, блядь. Что-то горит. Блин, и не жарко. У меня, конечно, есть всякого типа печки там газовые, так замерзнуть я не должен. Че, погнали, сейчас будем мяско мариновать тудым-сюдым, готовить всякие вкуснейши. В этом огромный смысл для меня поездки на природу, приготовление еды на природе. Взял свининочки с килограммчик, наверное. Надо ее все приготовить и всю съесть умудриться. Дровчики-то подсыхают. Снимаю хуйню какую-то. Ну, вообще, если хотите шока, тогда вот. Нахрен я вчера взял этот клей.
непонятно. Пришлось с ним ехать на природу. Ну ничего, мы это переживем, я думаю. Зато жопа утяжеляется. На этой машине это играет роль. Но правда этот вес ничто. Немножечко, так сказать. Покажу окресты. Блять. Палево. Ну так, короче, бунгало выглядит. По-моему, вполне себе. Да ведь? Лечего будет обязательно сегодня. Зато за все, за это пар херачит прям за милую душу. Так вот я привязал тент, короче, там за 2 дерева, тут за зеркало. Ну, конечно, симметрии нет, поэтому вот тентик висит так себе. Ну, по геометрии. В принципе, ништяк. Здесь вторая веревка вот так. Ну и ништяк. Работает же. Работает шикарно, мне теперь насрать на любой дождь. Надо бы замариновать свининки, чтобы потом ее дико готовить. Вкусно, привкусно. Сейчас займусь. Чё, ребзи? Опять я забыл ножик. Вот кусок свинятины. Сейчас мы его замаринуем. По классике с лучком. С лучком. С чудо-приправой. Хотя я не очень котирую эти приправы. Я любитель классики. Соли перцевой. Но добавим. Такая она ничего. Прикольненькая. И все. И потом будем жарить клевейшие темы. Ну и чтобы порожняком тут не сидеть, поставлю камеру и буду пиздеть хуйню. Так, нам надо что? Стать классический канцелярский нож. Ибо другого нет. Блять. Нож хуёвый. Хотя есть и другой, тоже строительный. Но тупой пиздец. Хоп, мусорок. Замаринуем прямо в пакет. Естественно, самый охренительный способ. Там типа вакуум почти. Маринуется все быстро. Свинина, кореечка. Брал для других целей. На природу не планировал ехать. Но поскольку поехал, взял ее. Жира мало, не страшно. Самое то, короче. В пляцких кодрах мои перчатки слегка пересохли, кажись. И немного брутал вустерского туда добавлю. Не знаю, что там видно, блин. Сейчас посмотрю, что там видно. Камеру-то. В принципе, нормально видно. Так. Ладно. Сдается мне, канцелярий будет ловчей для этого дела. Тот совсем тупорылый. Какими кусочками бы мне нарезать? Это вопрос. На решеточке будем жарить. Наверное, нарежу я плоскими, не шашлычными. Ох, красота, блядь, мясной цех.
Канцелярский мясной цех. Ну что за дичь, а? Каждый раз я забываю нож. Я занимаюсь такой херней. Нормальные такие куски. Толщиной пару сантиков. 2,5 может. А плоскость не важна. Это же решетка. Хопа-хопа. Блять, ребро. Суки не вырезали, блять, суки. Продавали как безреберные, падла. Доверяешься, блять, невозможно. Невозможное говно. Придется вот так вот ебись разрезать. Ну да, насчет килограммчика-то я причесал тут, наверное, полкило. Может, грамм 600. Самый лучший способ мариновки — это пакеты. Удобно, потому что ничего не пачкаешь, никакую посуду. Потому что ты можешь там клево перемешать. Потому что там мало воздуха. Это быстро контактируют продукты друг с другом. Наверное, в этот раз музыку я накладывать не буду. Чтобы было... Не знаю, как-то я взялся эту музыку накладывать. А нахрена? Вопрос. Типа какой-то там романтики добавляет. Да хуйня это все. Не, ну периодически буду накладывать. Да, в этом что-то есть. Но, наверное, сделаю чистоганом. Чтобы было хоть понятно, вот атмосфера. Вот, звуки ветра, звуки дождя, всего. Это очень круто. Кстати, YouTube для меня это как хранилище еще своих видосов, потому что комп у меня не раз накрывался хард, и многим файлам привет приходит полнейший. То есть дома хранить или на каких-то носителях, ну, видосы там или фотки в качестве памяти, это не всегда надежно. Ну, не сказать, что YouTube супер надежный способ, но вот как-то у меня нет такого контента, который будут блокировать. Поэтому как хранилище я часто сам пересматриваю чисто когда не могу поехать на природу, там раз зазырю собственный видос. Ну, конечно, иногда без звука, потому что, собственно, лечего мне никак не вставляет. Кстати, я говорил про обзор машины. Ну, такой бытовой, пользовательский. Надо будет сделать, скорее всего, завтра. И недавно смотрел интервью Абвгата. Про это тоже позже пролечу, как я отношусь к этому человеку. Абвгат — это так псевдоним чувака на ютубе, кто не знает, который ходит по тайге, короче, в походы. И никакого понта, никакого пафоса, никого ничему не учит. Просто показывает, как он ходит. И мне настолько этот человек родственен по натуре. Вот я сколько наблюдаю. И недавно увидел у Дениса Доропей с ним интервью. И еще больше понял, что это за человек. И еще больше проникся и убедился в том, что это прям вот как будто бы я отчасти чем-то. Ну, понятно, что одинаковых людей не бывает, но вот прям очень похож. И про свое отношение, уважение и все такое.
к этому человеку потом пролечу попозже. Ну что, луком засыпали, естественно. Лук это тема. Приправа у нас соленая, что ли. Мы это выясним. Ну, естественно, соленая. Сыпем-ка приправки. На, прям всю. Я думаю, будет самое то. И дополнительно я привнесу туда вустерского дерьмеца. Не знаю зачем. Такой уксус я не взял, типа уксуса. Уксусная тема и дополнительная соль. И, пожалуй, больше ничего не буду, если только черного перца сейчас покрошить. Ну вот, на улице, кстати, ну, градусов 10, наверное. А здесь уже у костра теплынь, красота. И это круто. Шмотки высыхают, подсыхают. Блин, а столько развелось на ютубе лекарей. Природных, всяких разных. Все такие прикольные. Все чему-то учат там. Это как в промальповской теме тоже такая же хрень. Просто столько сейчас завались, и все почему-то мнят себя какими-то учителями. Обязательно что-то рассказать, как надо вот тут, как надо вон там. Причем не такие вещи, как там Соколов Григорий. Реально крутой мужик настолько, что просто каждое видео это... Это не просто банальщина какая-то дуря, а это настолько вот инфа. Ну и видно по его просмотрам и про все, что это действительно оригинальная и неизвестная никому информация, и действительно полезная, офигенная и с умом, не просто из пальца высосанная, как у большинства. А некоторые там такую хуйню придумывают, как там расщепить дерево и прочее бредятину, блядь. Ну я уж не говорю про всякую херню. Так, ну я не выебываюсь, я сам такой же уебан. Ну, стараюсь таким не быть. Ну, в смысле, такой же. Я не учу. Но контент у меня говно, по сути. Но мне похуй. Так как я одинокий человек, я могу только так пока обрести себе компанию, общаясь с камерой. Ну вот это все. Теперь помнем, пожамкаем это дело, чтобы сок лучок выпустил там. Все перемешаем. Пускай стоит. Ну, хорошо бы часа два, конечно, не знаю. Выдержу ли я это время? Да я думаю, выдержу. Потому что должно все промариноваться человечество. Да и углей у меня нет. А, ну точнее угли есть, но такие еще не скоро накопятся. Придется сооружать какой-то мангал дурацкий, мне вообще неохота, просто пиздец. Как бы приспособить решетку без мангала. Боюсь, что это не удастся. Ну все. Такая чудная штука. Пускай она у нас доводится. Ну, пока будем сидеть, отдыхать. Дождь кончился и по прогнозу больше не пойдет, конечно. Но тент всяко нам лишним не будет. Чтобы не было сюрприза, и чтобы я потом в этой будке не куковал порожняком просто. Короче, затрахался я сидеть. Решил пройтись, подлечить, посмотреть, как я там ехал. Зря не снимал. Это было весьма эпично. Как меня там мотало, кидало жопу. Но сейчас я в хлам весь промочусь по ходу дела. Но похер. У меня есть обувь запасная.
Короче, тупо идем и лечим. Но вот сюда я въезжал уже раза 4 за все время. Понятно, что кроме меня в эту жопу никто не заезжает. Вот. Поэтому дорога уже сформировалась. И палево. Палево присутствует. Кстати, достаточно один раз проехать по траве. Даже по такой. Я замечал, что даже на следующий год остается. Видно, что ты проезжал там. Ну, как бы трава — это гарант того, что мы здесь не забуксуем. Здесь точно не забуксуем. Но год назад вместе дальше, сейчас я его покажу, я засел так, что просто ого-го. У меня были резиновые сапоги с собой предусмотрительно. Как будто я рассчитывал там засесть. И сел так, что пиздец. 3 часа попыток. Полиспасты. Вязал. Что еще делать-то? Доски там с фермы собирал. Ничего, короче, не спасло. Пока мужики не проезжали мимо и не толкнули меня. А вообще проходимость машины выше гораздо. Любой легковухи гораздо выше. Кто бы там что ни чесал. Особенно если резина соответствующая. И блядь. Ну, короче, резина, да, если соответствующая. Если есть цепь, то ты вообще хуй где застрянешь. О, пастух гонит коров. Блять, и лошадей. Пойду-ка я нахуй отсюда. То они ломятся в мою сторону. Не хочу я с ними встречаться, бля. Пастухи такие ребята, что вопросов не оберешься. Все засрались, суки. Ну и по идее не сюда. Блядь, пошла, сука. Примерно такой звук я слышу постоянно. Ну, это классика. Классика пастуховская. Ну чё, обломал меня пастушок сходить туда. Ну ладно, чё. Чё подлечить-то? Сегодня я хочу поведать, наконец-то. Я никому никогда, ну точнее рассказывал одному своему другу историю, почему я сейчас нахожусь в том ключе, в котором нахожусь. То есть в одиноком, без семьи, там, тудым-сюдым. Не то, что почему, а что, с чего это началось. Хотя я был уверен абсолютно, что всю жизнь прописал свою относительно своих отношений. Были всякие там моменты, что я лишаюсь свободы, когда свадьба намечалась, все такое. Но произошло столько вообще трэша за весь этот период, что я даже очень рад, что так произошло именно в этом случае, что я один. Потому что с тем, что было, жить, особенно в семье, невозможно. Но это бред. Ну и мы бы не смогли жить. Были бы разводы, там, не дай бог, дети.
А вот всю историю отношений и всего трэша и низости, которую я творил, которую я пережил. И вот к вопросу о том, что жизнь — это такая штука, вот в молодости думаешь, что вот либо так, там что-то может быть. А может быть иногда такой, что ни один сумасшедший псих больной никакой сценарий не напишет, подобный тому, что бывает на самом деле в жизни. Ну вот хочу я попозже об этом рассказать. Не знаю зачем, но почему-то мне так хочется поделиться вообще всей подноготной. Естественно, никому из родственников в жизни я ничего подобного не расскажу, потому что это в основном момент того, что это просто настолько себя утопить. Ну, не то, что утопить, но настолько это стрёмно, что ну и смысла нет никакого. А так, через камеру на лют, у меня почему-то смелости хватает. Ну вот я чуть-чуть попозже сейчас приду в свой мегалагерь и приступлю, наверное, к жарке мяса. Спокойно сяду и залечу, так сказать, о том, как бывает. Не знаю, мне не стыдно, не стрёмно в данном случае, спустя время. Не то, что я жалею там, ну было так вот и было. Но вот расскажу про то, какие у меня были последние отношения, после которых я, ну реально не то, что не верю, а практически уверен, что я одинок на всю жизнь. Так что садитесь поудобней, поплачем маленько. Ну, шучу, конечно, не поплачем. Но история весьма мерзкая, низкая и ну, хуевая, короче говоря. Поэтому, улыбаясь, ее рассказывать не получится. Ну, в общем, займусь-ка я мясом. Потом история. Похолодало, и аккумуляторы достаточно быстро садиться стали. Так что могу я обломаться с чем-то, с историей, например, а заряжать. Зарядка от автомобиля у меня такая медленная, что пипец. Ну, хочу показать, как я буду жарить мясо. Вот что у меня план какой. Разгрести вот это дерьмецо все. Угольки вполне ничего. Хотя у меня есть уголь покупной, но смысл, коли тут есть неплохой жар. Я вот распилил бревно. Я могу взять, наверное, вот так, чтобы не мостречить никаких диких конструкций с анкерами и прочим дерьмецом. Взять решеточку. Решеточку взять и положить туда миско. Ну, вот знаете, я прям, наверное, хотя нет, пускай верхушка маленько прокалится, низушка, ничего страшного, чистая. Я вот сделаю, короче, вот так. Поскольку одна рука, я прям вот так вот вывалю с пакета. Конечно, это немножко ебануто выглядит. Пускай лук там будет, ничего страшного. Сгорит, сгорит. Наша задача еще выложить мясо кусочками, а не кучей, понятное дело.
Ой, какой бред, блядь. Канцелярский нож. Это дурь, блядь. Руку жгет. В общем, вот так. Вполне себе все пожарится, ничего страшного. Многие придают значение не тем вещам, которым следует придавать. Верхняя решетка-то горячая. Сразу прихватила. Блин, очень близко к углям. Ребята, очень близко к углям. Что же нам сделать, чтобы было не так близко к углям? Блять, тут сучок еще, ёб твою мать, а. Ну ничего, вот так пожарим. Не сказать, что угли ультра горячие. Попереворачиваем. Все будет норм. Блять, единственное, что вот эти борта мне сейчас вытрахают мозг. Высота-то будет разная с разных сторон. Бесит. Ну ничего, все равно пожарю. Все равно будет нормально. Пакеты я потом сожгу. Я думаю, солнце быстро упадет. Поэтому я повесил заранее вот этот брутал фонарь на удачно расположенную для этого ручку от двери. Ну а мяско-то жарится, что? Ну, конечно, это полный трэш, так близко к углям готовить. Ну, поленился я за мангал. Поэтому сделаем так. Ну и суховато. Корейка есть корейка. Будет, конечно, суховато. Но вкусно же, вкусно. Все равно вкусно. Ну, ребят, прошло минут 20. А шашлык и должен готовиться минут 20. Ну, короче, не суть важно. Я просто чувствую, что он готов. Выложу я его на тарелочку сейчас сюда. Опа, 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 опа. Так вот, или вот так вот. Тарелочку. На досочку, ёпта. Сейчас мы вилочку возьмем. Хопочки на мусорочек. Лук обгорел, естественно, половину. Это же прекрасно. Тихо, тихо, тихо. Ты куда? Единственное, что жалко, что он сейчас так быстро остынет. Лук, который не сильно обгорел, я его покрошу сюда. Это все-таки вкусно. Шашлычный лук — это вкусно. А тут мы просто берем и обратно нодьеподобный костер сооружаем. Нодьеподобная тема меня прям в последнее время очень радует. Это горит долго, горит эффективно. Даже пакеты вот пускай повоняют чуть-чуть, ничего, прогорят. Зато эта батарея будет гореть долго, счастливо. Пакеты прогорят, потом обожгу решетку. Попробуем разрезать самый сырой на вид. Ну, блять, ну что такое? Что ж все падает? Это чума. Очень вкусно.
Ну что, надо прикусить и залечить историю. Там пастух все коров ловит. Орет капец. Вся деревня слышит, походу.